здоровли, князь, что приуныл ты, гост мой, что ты так призадумался, аль сень порвались, аль ястреби изли, и слету птицу не сбивают. Возьми моих. Все пленником себя ты здесь считаешь, но разве ты живешь как пленник, а не гость? В битве при Каяле и взрас дружиной в плен. Мне отдана пороки, ай, у меня ты, гость, тебе почет у нас, как оно все мое твоим услугам. Сын с тобой, дружина тоже, ты как я здесь живешь, живешь не так, как я. Сознайся, разве пленники так живут? Так ли? О, нет, нет, друг, нет, князь, ты здесь не пленник мой, ты вен гост у меня. Вернее, ты, князь, мне полюбился, за отвагу твою, да за удал в бою. Я уважаю тебя, князь, ты люб мне всегда. За хозяйня твой, ты мой гость дорогой, так поверди же мне, чем же худо тебе, ты скажи мне. Хочешь, возьми коня любого, возьми любой шатер, возьми булон советный, меч дедов, немало вражьей крови, мечом я эти правил, не раз воя кровавих, ужас вертися. Все здесь, все хану здесь подвластно. Я грозою для всех бил давно. Я храбр, все здесь, страха я не знаю. Все боятся меня. Кругом, но ты меня не боялся, пошли не просил князь.
огне, врагом битвоим, но союзником верним, а другом надожим, а братом твоим не хотелось я бить. Ты поверь мне. Хочешь степленицу, скоро дальнего чаду невольницу из-за Каспия? Если хочешь, скажи только слово мне, я тебе подарю. У меня есть красавицы чудные, кости, как змеи, на плечи спускаются. Очи черные, влагой повернуты, нежно и страстно гладят из-под ярких бровей. Что же молчишь ты? Если хочешь, любую из них видеть.